Всем привет, с вами снова уфавет.инфо, и мы по-прежнему в городе Бирск. Также мы представляем газету «Уфимские ведомости», и одно из, пожалуй, самых экзотичных изюминок фестиваля в честь Дня любви, семьи и верности в городе Бирск стало представление уголка индийской культуры. Вот мы видим красивых девушек и замечательных юношей, которые поют индийские мантры. Его, какие волшебные люди! Ваня распространяет книжки у нас. Radhe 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 Jai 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 Shri Radhe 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 Jai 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 Shri Radhe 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 Jai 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 Shri Radhe Jai Jai Radhe Radhe Radhe